Вообще, шторма просто взяли и отодвинули все эти тяжелые камни туда под скалу. Здорово, очистили вот этот пляж. О! Белорусский след! Пусть сильнее грянет буря! Здравствуйте, друзья! Это Анапа. Сегодня 29 января 2021 года. Мы с Наташей на набережной. Девушка Корягина собирала. Ну, тучу унесло. Здесь даже солнце выглянуло, а туча туда ушла. И такая красотища сейчас. Пока шли с Наташей по городу, по Астраханской, по Крылово, столько видели всякого неприглядного. Это вот эти лужи, грязища. Ну и я, конечно, это не снимал, хотя вроде бы и надо это снимать, и надо это показывать. Но вот здесь, конечно, нельзя не снимать. Наташа предлагает пойти вниз. Саша любит какую-то. И мы пошли. Так здорово камни гремят. Ой! Ай-яй-яй! О! Белорусский след! Белорусский след! А вот смотри, какие интересные. О, прям переплетено, Наташ, смотри. Настоящий светильник мог бы быть. Вообще так все переплетено. Здорово. Отбрось в сторону. Как только шторма улягутся, придем сюда шашлыки делать. Ну все. Вызовут. Ты знаешь, сколько дров? Да. Почему я его не буду? Наташа говорит, о, а вот тоже для... Что, вот такие вот художественные штучки и украшают потом. Пусть
Сильнее грянет буря! Новая шапка. Море просто ракочет. Пытаюсь запустить трансляцию, но не получается. Вот, а от моря, конечно, не оторваться. Наташа ушла далеко вперед. Там идти возле скалы, под скалой, не очень хорошо, потому что грязь. А вот по такому вот берегу, ну, идти лучше, конечно. Тут такой песочек намывает. Интересный. Мелкие-мелкие крупинки камней. А вот какую корягу вынесла. Вообще, шторма просто взяли и отодвинули все эти тяжелые камни туда, под скалу. Здорово, очистили вот этот пляж. Просто замечательный пляж стал. Летом будет здесь очень здорово отдыхать. Ну и солнце, конечно, вообще так просто радует. А я еще не хотел идти. Вот спасибо Наташе. Всегда меня выдернет. Вон сколько здесь песка. Нет, в Анапе в любое время хорошо. И вот даже сейчас, ну, это настоящее весеннее солнышко. Ну что еще надо? Здорово, отдыхай, дыши воздухом. А воздух-то какой? Воздух-то! Уж больно воздух сегодня хорош. Что еще может быть лучше моря? Что я сегодня сниму лучше моря? Да ничего уже не снять. Поэтому, друзья мои, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Смотрите, как чайки реют. Сказка! Песня! Море, чайки, волны.
Красота!